Миколаївський зоопарк один з найкращих і знаних зоопарків у Європі, розташований у серці нашого міста. В даний час колекція налічує 2,5 тисячі тварин, з них близько 80 видів занесені у міжнародну червону книгу. Рослин більше, ніж 400 видів. Це найбільша колекція в Україні. Більше 50 видів тварин серед українських зоопарків представлено саме тут. Такою інформацією володіють дорослі, нею ж вони хизуються перед іншими. Але чи все задовольняє дітлахів? Мы запитали у них, какие тварины есть, а каких не вистачає в нашему зоопарку. Мы там гуляли. Чиги. Я ящича, ящича слона. Сіяфа. С дедом ходила. Я видела там носор орла я видела там, видела там э, носорога, жирафа, страуса и зебру, крокодила, и, и, и сову белую видела с черными пятнышками. Легимоты, крокодилы, сдвыбы, черепахи, змеи, ясицы. И все помещения есть львы. И помещения львы есть. И я лев. И тигра есть. Три тигра. Фламинго. Олень. Обезьяны. А носороги. Ну, в диком вообще есть опасные животные. Змеи. Медвежа, медвежата, Волки, медведи. В общем-то общем все опасные. Звери в диком лесу. Носорог, слон, кенгуру, еще может быть рысь, обезьяна, тигр, еще крокодил, бегемот. И даже может быть верблюд и лошадь и там овечки кабаны а вот что нашему зоопарку не хватает каких животных жирафа слона планингус есть слона носорога в нашем зоопарке нету крокодила, а бегемот есть. Сияв. Сияв. А зачем нашему зоопарку уже? Чтобы он находился. Ну, разных. Совы не хватает. Носорога, крокодила и жирафа. Слона не хватает. Оленя. Ну, в добром нужно оленя доброго завести. Его приучить к чему-то надо. Пока слона приучил Джордж, он прямо, прямо слушался, как собака. И жирафа. И верблюда. Слона. Больше не знаю. Не хватает там носорога верблюда и слона.